А ви знаєте, Діма вже побоїться жартувати? Адже у нас дуже спортивні гості, які можуть дати здачі. Зустрічайте керівник проекту Діти щасливі в спорті Лена Сальнікова та тренер дитячої юнацької спортивної школи номер 2 президент спортивного клубу Банвей Ігор Зюнзя. Доброго ранку Доброго ранку. Спортивне утро. Давайте розкажемо, ну, по-перше, є приємна новина. Ви виграли грант від Британської ради на ремонт дитячої спортивної школи, правда? Да. Скажіть, будь ласка, як ви подавали, як ви пройшли цей, цей шлях? Тяжого, я так розумію. Мені по повезло, я була на курсах Україно-Норвежського партнерства, к нам пригласили бізнес ну, треніру Вікторію Талашкевич. которая нам рассказала по поводу, что такое активный гражданин, и предложила поучаствовать в программе от Британской Рады. Я подала заявку, было очень много идей, но так как мой сын занимается у Юрия Николаевича, у меня возникла такая идея помочь хоть, хоть как-то данному клубу. Я написала данный проект, подала в Британскую Раду, и летом мне пришел ответ положительный. Ми були очень ради. вот зараз у нас йдуть вже ремонтні роботи. Тобто, вже в процінадцять половини тисяч було виділено. Якщо ми говоримо взагалі про стан спортивної школи, ми можемо вважати його задовільним для занять дітей чи в принципі ще є багато галузей сфер, куди б варто було вкласти кошти? Ну, це діло тоншоні якби не, как бы не спортивної школа, на самом делі. Я еще работаю в детско-юношеском клубе "Мечта", угу. то как бы получается ремонтные работы проводятся именно в этом зале. Угу. Этот зал маленький, он находится на Попова, но в этом зале уже было, можно сказать, родило очень много хороших спортсменов именно в тайквандо. Там у нас занималась чемпионка мира Татьяна Тетеревятникова. В этом году стал чемпионом мира Ивазов Фюсив, Конюх Олег, также призеры чемпионата Европы Таратута. Екатерина Дердеева, лилия, дубовик Ярослав. То есть, это, там же и проводятся, как бы вот эти сейчас работы. Немножко мы осветлили зал, получается, ну и делаем ремонт как бы в туалете и в раздевалке. А так. Для более комфортных умов спортсменів Да, так а ]ласна. так, в общем-то, у нас уютно, хорошо. Угу. И завжди чекаете, я так понимаю. Конечно. Скажите, пожалуйста, є. давайте больше поспілкуємося про саме этот вид спорта. Есть є певні периоды набора, или дитина может прийти туда в любой момент? Ну, сейчас, в данный момент, мы діток набираем шестилетнего возраста. Угу. То есть, двери всегда открыты. Мы проводим показательные выступления, мы проводим показательные уроки открытые уроки, то есть даем информацию родителям в средствах информации, сейчас это не проблема. Ну и приглашаем, чтобы они пришли, посмотрели опять же наши соревнования и так дети приходят и записываются к нам в секцию. А много ли сейчас детей? И какие есть группы? Ну, на, на данный момент у нас работает 4 инструктора по городу Кировограда. То есть где-то и Кировоградской области еще в Компаниевке у нас есть. Хороший тренер, хорошие спортсмены. Ну, где-то приблизительно около 250 Uh -huh. А скажите, где конкретно вы находитесь? Попова, улица, это понятно? Uh -huh. Попова, 20, корпус 5. Это находится клуб Мрия, улица uh -huh. uh -huh. uh -huh. Академика Королева, 11, это Дюк Надия. Также проводится тренировочный процесс ФСТ «Динамо» и ЗОЖ номер 18, uh -huh. где можно ребятам прийти записаться. Ну а те, которые, допустим, в области, живут в компании, Компаниевке, можно там записаться в компанию Поняла, Пани Олена, чому вы выбрали для своего сына саму цей напрямок? А, дело в том, что с тренером я уже знакома очень давно, я наблюдала и видела тренировки и мечтала, чтобы у меня, если будет сын, будет заниматься данным видом спорта. Я ему предложила, он одобрил, и сейчас для него тренировки это святое. Будет защищать маму. Да. А сколько лет? Конечно, 9 лет. Вы с самого дитинства, я так розумію, с шести, чи тільки присоединились? Ну, мы два года занимаемся mm -hmm. уже, да. У нас уже желтый пояс, зеленая нашивка. Ого, Будем... настолько вы разбираетесь, да? Ничего да, мы здесь. уже разбираемся немножко корейский язык. Уже разбираемся, конечно. Mm -hmm. Ух ты. Это интересно. Давайте расскажем про основу занятий. Что самое вкладывается? Это же не просто боевое мастерство. Ну, самое главное, дети находятся в коллективе, это первое. Второе, спорт всегда дисциплинирует. Дисциплина, порядок. Дети развиваются, дети оздоровляются, дети выступают на соревнованиях, дети могут в итоге стать тренером. То есть, опять же, помогает при поступлении там, в серьезные вузы, в университет внутренних дел, там, СБУ, опять же, военное училище. То есть наши ребята ну, также есть, которые служили и несут службу в третьем полку специального назначения. То есть ну, очень серьезный, нормальный подход угу. у нас в этом деле. Пані Олена, ви в свою чергу зараз для багатьох є прекрасним прикладом того, що немає невирішуваних проблем, є просто відсутність бажання. А ви ви знали проблему? Ви знайшли шляхи її вирішення. Скажіть, будь ласка, ви плануєте і далі працювати на цій платформі? Тепер ви такий своєрідний адміністратор. Ну, понимаете, сейчас это рано говорить, потому что я еще не закончила, не довела до конца этот проект. Пока у меня только желание довести этот проект, а потом будем смотреть, что будет в возможности, будет время, будет, как вы говорите, желание. Главное, чтобы не было сомнений, потому что сомнение ⁇ это самый главный страх, мне кажется, у каждого человека. А вдруг не получится? Вот ну, пробувати всегда нужно, і я советую всім почему бы нет. Если ні. Якщо кожен буде хоть ми хоч щось сделать. зробити. Наскільки складно був цей процес підготовки документації? Тобто ж це треба було все вирахувати напевно, чи як це все відбувалося? Ну скажем так, я ж працювала не одна допомагали і тренер, і президент федерації і. занимался парень, и сейчас занимается он в данном случае журналист, он мне тоже помогал, информацию собирал о клубе, то есть ну, какие-то свои навыки приложила, потому что и подсчет, и все это надо было довести до ума и уже отправить на британскую раду. Ну, естественно, и помощь Виктория Талашкевич. Большое ага. спасибо, она тоже помогла мне очень сильно. Игорь Николаевич, а ближайшее соревнование когда будет? Посмотреть, мы выезжаем, может быть? Ну, мы выезжаем 21 числа на детский кубок Украины. Это в городе Днепропетровск, а в Кировограде мы проводим в декабре месяце. Мы проводили турнир ко дню милиции. Сейчас мы его переименовали открытый кубок Ванвея. В мае месяце мы проводим турнир, посвященный памяти погибшего в АТО Алексея Волохова. Ну, а ближайший еще один старт, который будет самый главный, это в ноябре месяце Кубок Украины, где будет проводиться отбор на чемпионат Европы в Ливерпуле. Ого! Я думаю, что наши спортсмены, ну, я во всяком надеюсь на это и рассчитываю, что человека 4 попадут в сборную и поедут. В апреле месяце начали менаты Европы. Ой, ну мы будем отрывать за вас кулачки, а вы наши спортсмены. Своими не кулачками и не только сделали победу при Низкой Кироградской области. Взято Спасибо вам, вам. большое. Спасибо. А, ожидаем новых проектов. Ну, до конца доведите этот, а потом ожидаем новых. Спасибо, Спасибо вам большое. Успехов. Спасибо. А, ну а мы увидимся после рекламы и клипа.